Самогипноз на молодость, долголетие и деньги для тех, кто любит солнце, море и ветер. Я буду говорить и называть цифры. С каждой цифрой ощущаем все более глубокое погружение в себя. Располагаем наше тело, как нам удобно. Расслабляемся. Можем лежать, сидеть, стоять. Можем закрыть глаза, если есть такое желание. Можем смотреть на море где угодно, на самом море или на экране компьютера. Слушаем мой голос и умиротворяющий шум моря. Расслабляемся. Главное, чтобы в этот момент нас никто не отвлекал. Если приходят посторонние мысли, мы их отпускаем. Ощущаем божественный кон невмешательства в свободу воли. Ваша воля — погружаться в самогипноз. 3. Расслабляемся. Правил не существует. Есть только наше желание почувствовать, ощутить молодость, долголетие и деньги. 4. Расслабляемся. Мы используем наше сознание для создания нашей реальности, чтобы клеточки нашего тела запомнили это состояние. 5. Расслабляемся. Наше тело может жить 900 лет, если его сознательно перепрограммировать. Создаем картину. Наше прекрасное божественное тело лежит на пляже. Теплый песок приятно греет спину, обдувает ветерок. Лицо повернуто к солнцу, нашей прекрасной звезде, которая дает жизнь всему живому на нашей прекрасной, великолепной планете. Солнце просто светит и греет, дает нам запас энергии и сил, и ничего от нас не хочет. Ощущаем, как наше тело, начиная с головы, пропитывается солнечными лучами. Ощущаем тепло солнечных лучей на своем теле. Это лоб, нос, губы, подбородок, шея, плечи, руки, грудь, живот, спина, бедра, ноги, ступни. Пропитываемся солнечным светом. Ощущаем, как каждая клеточка нашего тела начинает светиться, как маленькое солнышко. Это такое блаженство. Наше тело молодое, любой возраст, какой мы захотим. Тело элегантное и грациозное. Оно может жить 900 лет. Это давно известно. Когда тело пропиталось солнечным светом, мы встаем и идем купаться в море.
Морская вода приятно окутывает наше тело. Мы ныряем, плаваем, наслаждаемся. Наслаждаемся. Наше тело плавает, как дельфин, легко и радостно. Когда наступает умиротворение, мы медленно идем на берег и опять подставляем свое божественное тело под ласковое солнышко. Можем стоять, сидеть, лежать. Главное ощущать, как наше тело становится единым с солнцем. Мы можем делать это столько раз, сколько захочется. Загорать, купаться. Опять загорать, опять купаться. Пока не наступит полное умиротворение, покой и единение с планетой Земля и с Солнцем. А теперь, когда мы с солнышком едины, мы перемещаемся сознанием в Солнце и смотрим на свое светящееся тело, лежащее на пляже. Это наш пляж, и наше тело единственное лежащее на песке. Улыбаемся и видим много пачек пятитысячных купюр, лежащих вокруг нашего тела. Так здорово, что не нужно работать, не нужно никого просить. Так здорово, что мы не зависим от банков и работодателей. Просто деньги лежат вокруг нашего тела. Много пачек пятитысячных купюр, и мы просто ощущаем радость от этого. Мы просто знаем, что деньги можно материализовать просто фактом своего наблюдения и ощущением радости. Мы встаем, собираем эти солнечные пачки пятитысячных купюр в красивую сумку, собираем свои вещи и спокойно и радостно идем домой, зная, что все, что хочется, можно купить прямо сейчас. Видим уходящее наше солнечное тело и улыбаемся, глядя с большого солнца. И теперь пришло время возвращаться в то место, где вы сейчас находитесь. Мой голос будет считать, а вы медленно возвращаете сознание в тело. 5. Мы потихоньку возвращаемся, не торопясь. 4. Мы возвращаемся медленно, не торопясь, из той реальности, которую мы создали, в эту реальность, в которой были. Мы забираем ощущение радости, обладания пачками пятитысячных купюр с собой в эту реальность. Мы забираем ощущение радости, солнечной энергии в нашем теле. 2. Мы помним, что для того, чтобы реальность изменилась, необходимо сохранять
чувство обладания деньгами. Именно чувство, именно ощущение, солнечное ощущение обладания пачками 5000-х купюр. 1. Возвращаемся медленно, сохраняем ощущения, открываем глаза, если они были закрыты, и сохраняем солнечное ощущение в нашем теле обладания деньгами. Встаем и несем с собой в эту реальность чувство, ощущение обладания деньгами. Если чувство уйдет, не переживайте, можно всегда погрузиться в самогипноз и возобновить это ощущение. Когда ощущение обладания деньгами станет более устойчивым, в вашу жизнь начнут приходить деньги легко, из тех источников, о которых вы знали, или из тех, о которых не подозревали. Деньги могут лежать под ногами, деньги могут падать с неба, деньги могут лежать на пляже, деньги могут просто лежать на дороге, деньги могут прийти через выигрыш, или кто-нибудь решит сделать вам подарок. Или деньги могут прийти из многих других источников. Самое главное – это сохранять ощущения. Желаю вам счастья, радости и благополучия. Агния Лучистая.